Мертвые не знают усталости. От них не убежать. Как видишь, владыка Архимонд, ночные эльфы нам не страшны. Плеть может. Архимонд, 10 000 лет прошло. Как такое возможно? Да, эльфийка. Легион вернулся, чтобы поглотить этот мир. И на сей раз ваш назойливый народ не сможет нам помешать. Глупцы! Вы позволили ей уйти! Найдите ее, тупицы! Найдите и убейте! День, которого мы так долго боялись, настал. Пылающий легион вернулся. Я должна перебраться через реку и предупредить сестер, пока еще не поздно. Во имя Элуны. Проклятые ночные эльфы не должны от нас уйти. Владыка Архимонд требует найти их. Такова воля богини. Немедленно. Мне нельзя попадаться им на глаза. Во имя Элуны. Такова воля богини. Во имя Элуны. Немедленно. Владыка Архимон требует, чтобы мы осквернили этот лес. Да будет так! Во имя Элуны. Немедленно. Такова воля богини. Во имя Элуны. Немедленно. Во имя Элуны. Немедленно. Во имя Элуны. Немедленно. Наши воины вступили в бой. Я слышу голос Элуны.
Базе союзника нужна помощь. Ашето Роман. Такова воля богини. Немедленно. Да будет так. Немедленно. Такова воля богини. Во имя Кинария! Да будет так. Такова воля богини. Захалимдор! Анудора! Да будет так. Захалимдор! Я слышу голос Луны. Такова воля богини. Немедленно. Такова воля богини. Да будет так. Такова воля богини. Анудора! Немедленно. Такова воля богини. Немедленно. Да будет так. Во имя Луны. Немедленно. Во имя Кинария! Энурифа! Такова воля богини. Элунадоры, жрица. Мы в твоем распоряжении. Захалимдор! Мерзкие людишки. Вам не уйти от гнева богини. Thank you.
Немедленно. Такова воля богини. Во имя Илуми. Очевидно, люди тоже враги нежити. Но доверять им я не могу. Похоже, эти орки охраняют что-то ценное. Это может мне пригодиться. Да будет так. Такова воля богини. Во имя Илуми. Немедленно. Во имя Илуми. Элуна Дора, жрица. Будь осторожна. У Стражей Ужаса есть тени. Магические создания, которые видят нас, даже когда мы растворяемся в сумраке лесов. Держись от них подальше. А ну, дура! Такова воля богини. За Калимдор! Глупая эльфийка, от нас не скрыться. Кто смеет угрожать нашим лесам? Во имя Илуны. Такова воля богини. Немедленно. Такова воля богини. Прячься сколько угодно. Тебя это не спасет. Да будет так. Ашето Роман. Немедленно. Во имя Кинария! Во имя Илуны. Не хватает места. Такова воля богини. Да будет так. Энурифа! Я должна добраться до реки к рассвету. Днем мне не удастся пройти незамеченной. Наши воины... Засада! Бежим отсюда! Собираемся на поляне! Немедленно. А ну, дура! Такова воля богини. Во имя Кинария! Фанду Дат Велоры. Ишнуала, сестры. Это я, Тиранда. Кто?
Кто смеет угрожать нашим лесам? Приказ поняла. Богиня зовет. Немедленно. Такова воля богини. Во имя Наши Руны. Воины вступили в бой. Такова воля богини. Брошенные баллисты. Они пригодятся нам против укреплений нежити. Ашето Роман. Стою на страже. Укажи мне путь. Я вся внимание. Рассвело. Теперь даже сила Элуны не скроет меня от чужих глаз. Богиня зовет. Поторопись. Кто смеет угрожать нашим лесам? Я слышу голос Луны. Да будет так. Наши воины вступили в бой. За Калимдор! Да будет так. Тиранда, хвала Элуне, ты цела. Нашу деревню атаковали орды нежити. Они будто появились из-под земли. Ишну дал дип Шандриса. Живые мертвецы не самые страшные. Их прислали наши древние враги, демоны Пылающего Легиона. Мы можем противопоставить им только одно. Нужно разбудить друидов.